Ми подаємо зараз разом з народними депутатами, подаємо клопотання та відповідні заяви від депутатів про те, що суд змінив запобіжний захід відносно відомої групи розвідників равликів. Тобто нагадаю, що зараз вони знаходяться в СІЗО. Тобто, ну, суд, оцей самий жовтневий районний суд міста Маріуполя дав їм перший запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 60 днів. І от ми зараз власне, будемо просити, щоб суд змінив цей запобіжний захід на взяття на поруки. Ми дуже дзвонили, а потім там правозащити. Зутрячені, я народний депутат України. Мы с адвокатом Богдана Чебана, Бориса Овчарова и Александра Крюкова пришли в Жестневый суд Мариуполя и подали тех об об изменении меры пресечения на данных, на данных ребят те 10 депутатов, которые поставили свои подписи, мы передали это секретариат суда и попросили назначить как можно скорее дело. В соответствии с законом должно быть сделано в течение трех дней. О том, чтобы суд рассмотрел наши, наши попытания. Это депутаты из правящей коалиции, дефракционные, депутаты из блока Петра Порошенко, Батьковщины, радикальной партии Самопомечи и дефракционные В том числе я один из подписантов. Я подписался с, лично за Богдана Чебана, потому что я его знаю и могу отхарактеризировать. С хорошей стороны, считаю, что у меня есть меры влияния на него. Я знаю, что этот человек не будет скрываться от, э, от правосудия. Он будет ходить на суд, доказывать э, свое честное имя в суде. Я считаю, что, что этот человек достоин того, чтобы не применялась самая жестокая мера нахождения под заключением в следственном изоляторе. И были народные депутаты, которые подписались из-за двух других его коллег по группе Раблоки, э, что они точно так же имеют на них воздействие и будут и эти ребята будут ходить в суд.